Приветствую всех, с вами Хулдым, и мы наконец-таки, мы продолжаем проходить Дасквуд. Мне очень хочется продолжить, из-за этого будет 2 серии Дасквуда. Я думал, конечно, записать Туманчик. Ой. Что? Hack detected. Неймос, предупреждение. Неустановленное лицо пытается получить доступ к вашему устройству. Защититься. Что за хрень? Блин, я только думал с вами поздороваться. Вот атака успешно отражена. Ядрить-мадрить. Ёпти, а вот и последствия, о которых говорил Джек. Твою. У нас проблемы. Так, продолжаем проходить Дасквуд. Разумеется, следующим будет Туманчик. Запишем еще Туманчик. И дальше еще какую-нибудь компьютерную мини-игру. Все-таки у меня есть пока что время записывать компьютерные игры. Так как я с уроками разобрался. Так, давайте вперед. Привет, Миллер. Хорошо, что ты здесь. Мне пришло какое-то странное уведомление. Так, блин, буду надеяться, этих, блин, как же бесит эти постоянно, блин, прерывают. Всякие дела, блин, кошек кормить, едить. Так, так. Что еще за уведомление? Опиши. Была зафиксирована попытка взлома. Это точно был хакер. Это 100% хакер, блин. Тебе не кажется, что это может быть Джейк? Нет, это точно не Джейк. Это Неймос сообщил мне об атаке. Неймос — это бот Джейка? А вот и доказательство того, что это не Джейк. Его же бот Джейка меня спас от атаки. Так ты меня совсем запутал. Меня защитил Неймос. Это все, что я знаю. Вот так. Хэм, ладно, значит, это точно не Джейк. Божечки, Миллер. Что, наконец-то осознала, да, нам звездец. Думаешь, это преследователи Джейка? Если так, то наша Ами Джейк увеличалась успехом. Ой. Твари, они продала хак детектед опять. Они хакают меня постоянно. Взломщик пытается получить доступ к вашему местоположению, ты охренел? Так, все, хрен вам. Не говорите, что теперь меня будут постоянно взламывать. Миллер, что случилось? Пожалуйста, скажи хоть что-нибудь. Кто-то только что попытался получить доступ к моему местоположению. Ну, хотя бы радует, что мы точно не в Дасквуде, и Джейка мы не выдадим, но нас-то точно поймают. Ой, жуть. Ага, еще какая жуть. Так, постараемся сохранить спокойствие. Я и так спокоен. Пока что. Пока что спокоен. Меня... Хорошее так начало, блин. Это хорошее, прям так хорошее место я выбрал. Хотя, не выбрал тут. Скорее, именно просто меня остановили головоломки. Прям идеальное место для начала. Нате, я даже поздороваться не смогли. Ты сказал, что Неймос как-то заблокировал попытку взлома, да? Так было написано в уведомлении. Значит, пока он здесь, ты в безопасности. Уж хоть что-то. Не везет. Не везет. Но что все это значит? Я думала, что Неймос просто еще одна деталь головоломки. Видимо, он хотел, чтобы мы так думали. Видимо, он хотел, чтобы мы так думали.
Этому есть только одно разумное объяснение. Джек знал, что так будет. Ну, это верно. И Неймос служит тому доказательством. Думаю, ты права. Он продолжает меня удивлять. Они знают, что если со мной что-то случится, Джейк сам объявится. Но почему он меня не предупредил? Ну, блин, это могло испортить головоломку. Ну, возможно. Может, не хотел тебя беспокоить. Или думал, что тебе вряд ли попытаются взломать. В любом случае, он обязан объясниться. Орать на него нет смысла, а вот объяснение с него вытрясти это точно нужно. Кто это вообще такие? Ну, я не могу понять. Это правительство? Получается, меня пытается взломать кто? ЦРУ? Меня ЦРУшные хакеры пытаются взломать? Его же правительство ищет. Или это какая-нибудь частная расследовательная компания, которая ищет подобных преступников, чтобы... Но не само для государства именно ищет их. Чтобы там государство не морало свои руки и не тратило свои силы на это. Мы с кем-нибудь говорили про Джейка, углубляясь в детали? Нет, мы говорили, но мы не сказали ничего важного. Мы не сказали про преследование правительства, мы сказали лишь некоторые вещи, лишь про имя и еще что-то. Мы не углублялись в детали. Например, про преследование правительства мы никому ничего не сказали. Мы сказали лишь имя хакера. Ну, немного, но я не стал говорить ничего важного. Хотя... Хорошо. Ну, говорили мы столько с нашими товарищами, с Джесси, но я сомневаюсь, что она имеет связи с этой чертовой группировкой, которая ищет Джейка. Думаю, преследователи Джейка хотят что-то о нем узнать через тебя. Им это не удастся. Он всегда очень осторожен. Так сказал, что... Ты сказал, что они пытались получить доступ к твоему местоположению. Может, они думают, что Джейк прячется у тебя? Может быть. Но это было бы слишком очевидно. Может, они решат сдаться в итоге? Будь с этим осторожнее. Интересно, Неймос тебя тоже защищает? Ну, это тоже интересно. А вдруг они попытаются к ней пробраться? Хотя... Понятия не имею. Если да, то преследователи Джейка еще не пытались меня взломать. Пожалуйста, будь осторожен, ладно? Ты тоже. Уверена, Джейк не хотел, чтобы так получилось. Ну, это понятно, не хотел. Нахрена ему нас подставлять-то? Все, я могу говорить. Кто? Фил. Я уже подзабыл немного его имя. Я тут поговорил с твоим другом, которого зовут Миллер. Что он там будет говорить, интересно? Он вступился за тебя после той ситуации с Клео и Томасом. Прости, что я так и не разобралась с этим. Я плохо себя чувствовала, я даже отпросилась с работы у Ричи на следующий день. Ну, мне не стоило тебя в этом... мне не стоило тебя в это ввязывать. Это было несправедливо по отношению к тебе. Давай оставим это в прошлом. Ну, нормальный, реально, Фил нормальный чувак. Я именно, он реально хороший человек. Такой жизнерадостный. Спасибо, Фил.
Скажи-ка, вот ты и Миллер, между вами что-то есть? Эм... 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 Не ожидала такого вопроса. Я не знаю, что между нами происходит. Он мне очень нравится. Думаю, я ему тоже нравлюсь. Но, учитывая обстоятельства, у нас не было времени толком пообщаться. Можем как-нибудь в другой раз это обсудить. Интересно, что же будет в 10-м эпизоде финальном. Мы так близко к нему подобрались, уже 7-я глава все-таки. Когда у нас будет больше свободного времени, и вообще не по телефону. А то в 2 словах и не расскажешь. Понятно. Так. Продолжаем. Опять меня отвлекли. Понятно. А откуда он вообще? Блин, не надо этого задавать. Я и не знаю. Может, тебе стоит это узнать? И да, кстати, загляни в Аврору сегодня вечером, если сможешь. По новостям только что показали. A missing girl and a body in Duskwood's forest. What looked like it was a clean-cut case now appears to be more complicated. At today's press conference, the police broke their silence for the first time and announced details about the running investigation. The deceased was identified as Duskwood local Emmy Bell Lewis. The young woman's body was found a few days ago by a man who was going for a walk in the forest. Possible ties to the recent disappearance of the missing Hannah Donford were neither confirmed nor denied by police officials. Блин, получается, теперь вырисовывается, мне кажется, именно из-за Эми, погибшей в лесу. А вот мне кажется, вот это вот мне уже кажется, что это, возможно, может быть та, кого, может, убила Анна. А почему нет? Может, именно ее Анна убила, как раз таки из-за... И именно отец, может быть, или родственник решил, спрятавшись под легендой, отомстить и схватить Анну, может быть, помучить ее. Возможно. Ага, значит, полиция начинает разглашать информацию. И что? Думаю... Расследование полиции зашло в тупик. Скорее всего, в тупик оно и зашло, это 100%. Понятно, почему они огласили все, потому что скрывать незачем. Дело в тупике, зачем продолжать скрывать все? Подожди. Понятно. Я ее знал, мы с ней когда-то пересекались. О, это хорошо. Я тоже ее знал. Давайте расскажите, кто она такая. Боже мой. Эми ходит на те же курсы рисования, что и я. Кошмар какой, Клео. Давайте изобразим. Нет, совпадений не будет. Это маловероятно, что совпадение. Я и не заметила, что ее нет. Потому что у вас на курсах много людей? Скорее всего, она не пропускала занятия или что-то такое. Нет. Нет. Я ошибся. Ну ладно. Нас в группе человек 10, не больше. Это довольно мало. Блин, человек 10, это не так много. Это, не человек 20 там. Между Ханной и Эми должна быть какая-то связь. Это верно. Нет там никакой связи.
Или мы просто об этом не знаем? Ну да. Дружище, ты лучше не надо так легко все отрезать. Убийство тоже в лесу. Убийство девушки. Она была именно вашей однокурсницей, значит, возможно, она знакома с Ханной. Ням. И вот, вот тебе уже несколько ниточек, возможно, которые могут связать именно и все эти дела. Клео, может нам что-нибудь рассказать про Эмми? Клео, можешь нам что-нибудь рассказать про Эмми? Да ничего особенного. Да нечего особенно рассказывать. Иногда мы с ребятами из группы встречались вне занятий, но Эми на такие занятия никогда не приходила. Она всегда вела себя очень сдержанно. У меня есть пара вопросов насчет Эми. Она дружила с Ханной? Главный вопрос. Мне об этом ничего не известно. Но не думаю, что они дружили. А вот мне и сомневаюсь. Скорее всего, а вот тут я сомневаюсь. Тут связь гораздо крепче, мне кажется. Просто, друзья, она скрывала от них депрессию. Почему бы она не могла? Она могла бы скрывать еще что-то, например, как раз-таки дружбу с Эмми. Может, там тоже что-то связанное с ее депрессией. Ханна наверняка знала ее, но не лично. Эми была замужем или встречалась с кем-нибудь? Подожди, Эми родилась в Дасквуде? Давай узнаем. Она из Дасквуда? Прости, я не знаю. Но это, скорее всего, легко проверить. Ты знаешь, сколько Эми лет? Да, возраст может подойти. Может, еще один признак небольшой. Думаю, она примерно нашего возраста. Да, мне тоже так кажется. Эми была замужем или встречалась с кем-нибудь? Не, маловероятно, что они об этом знают. Это перебор по личному. Они-то даже не дружили. Кто, Да не. Ладно, понятно. Закрываем тему. Возможно. Не знаю, важно ли это, но она, кажется, жила недалеко от почты. Не знаю, что еще может нам пригодиться. Может, кто-нибудь еще что-то знает про Эми? Что насчет тебя, Ричи? Уверен, ты что-то дознаешь. Боюсь, придется тебя разочаровать, Миллер. Облом. Ни хрена мы не знаем. Она разве не была одной из твоих клиенток? Неа. Наверное, она ездила в Автовосторг. Авто-антивосторг. Мне кажется, у нее не было машины. Я постоянно видел ее на велике. Лили и Джесси оффлайн. Может, они что-нибудь знают про Эми? Про Эми. Я только что пересмотрела репортаж еще раз. Я кое-что заметила. Да, я заметил тоже кое-что. Но что она имеет в виду? Подожди-ка. Вон, гробик. Какая-то надпись и гробик, только непонятно, что там. Видите камень слева? Ага. Как раз-таки нагробный камень. И что? Знаете, на что это похоже? На памятник, кажись. Такие обычно встречаются на кладбищах, да? Вот-вот, это кладбище.
Значит, она умерла на кладбище, где-то в лесном кладбище. Только там все заметено, скорее всего, это какое-то заброшенное кладбище в лесу. Точно. Значит, Эми нашли на кладбище. Нет, ее тело нашли в Дасквудских лесах. Значит, это убийца там оставил? Это убийца там оставил? Или камень уже был там? Ну, скорее всего, был там. Он мог легко надпись, например, нацарапать. Там какая-то наклейка, если, конечно, сейчас смотрю на нужный камень. Знаете, ими же нашли не просто где-то в лесу, а в определенном месте. Убийца пытался этим что-то до всех донести. Нес, да не донес. Похоже на то. Итак, Эмми сделала что-то не то. И из-за этого он ее убил. У меня есть предположение. Тело Эми нашли у могилы. Тело Эми нашли у могилы. И Эмми виновата в смерти того, кто-то в ней похоронен. А это возможно. Там могила стоит. Глубоко в лесу, занесенная листвой. На кладбище. И это вполне вероятно, почему именно у этой могилы он ее убил или перетащил ее. Он тело же именно убили ее в лесу. И тело нашли рядом с могилой. Вот бы прочитать, что написано на этом камне. Это было бы познавательно. О Джейке я не буду напоминать. Пока что. Пока что отмолчимся. Пожалуйста, будьте настороже. А мы и так. Ну тогда... Покедова. О, пропущенный звонок. Фил предпринял попытку с вами связаться. Привет, Фил. Поверить не могу, что это Эмми. Ладно, отвечу смайликом. Просто все сразу стало намного реальнее. Теперь это не просто какой-то труп. Там был вариант, ну, вспомни, как мы радовались, что это не Ханна. Так лицемерно. Ну ладно. Это мертвая Эми Белл Льюис с моих курсов рисования. Продолжай говорить. Слушаем. Я осознала, что Эми уже довольно давно не появлялась на занятиях. Ну, блин, это нормальное явление. Люди живут своими жизнями, они отстранены друг от друга. Каждый живет своей жизнью, каждый одинокий волк в этом мире. И лишь некоторые небольшие люди, можно сказать, ну так скажем, люди именно группируются в маленькие группы и живут себе, пытаются выжить в этом жестоком мире. Понятно, почему ты ее не замечаешь. Не замечал. Она перестала на них ходить как минимум за 2 недели до исчезновения Ханны. Как-то это подозрительно. Да, вот и я так думаю. У Эми что-то произошло. Поэтому она перестала ходить на занятия.
Варианты, варианты, варианты. Можно попробовать ухватиться за эту соломинку. Пока что я маловероятно, что это она уже была мертва. Потому что, я думаю, пару дней, я думаю, она не ходила, как, например, из-за преследования маньяка того же самого. А Ханну ведь преследовали. И ее, может быть, начали преследовать. Она решила не ходить на курсы, спряталась дома, а потом, может, вышла, ее подкараулили и грохнули. Что-то такое. Как бы то ни было, я попрошу преподавателя на курсах, спрошу у преподавателя на курсах, может, Эми говорила им, что собирается бросить занятия? Или как-то объяснила свое отсутствие? Мне тут Томас кое-что рассказал. Что, Миллер? Что Ханна странно вела себя перед исчезновением. Я вспомнил об этом из-за случившегося с Эмми. Томас мне недавно рассказал то же самое. А еще про историю с браслетом. Но со мной Ханна вела себя как обычно. Странно это. Думаю, нам стоит про это помнить. Внешне Эми очень похожа на Ханну. Они одного возраста. Нет, симпатичны. Может, это важно? Ну, нет, я сомневаюсь, это не маньяк. Он не маньяк, а он убийца, а не маньяк. Маньяк бы сейчас бы уже продолжал бы резать людей налево и направо. На маньяки они как злые псы, они не насытятся двумя убийствами. Он убийца, он убил одну и вторую похитил. И именно, и 100% между ними есть связь. Маньяк выбирает своих жертв вообще, лишь опираясь на какие-то факторы, но определенно, например, телосложение, да, симпатичные, несимпатичные, но слишком уж много таких интересных ниточек, которые связывают этих двоих. Не просто как отдельных жертв, которые попались ему на глаза. Да и очень странно, что он выбрал именно все-таки странное такое совпадение с этим. Ой, как там его? Человеком без лица, я вспомнил. Хочешь сказать, что преступник выбирает жертв по внешности? Нет, его жертвы не случайны. Более того, человек без лица явно действует иначе. Меня очень тревожит вся эта история с Эми. Кажется, никто ее не заметил, как она исчезла. И это просто кошмар. Это нормально. Люди таких в огромных муравейниках с людьми легко теряются. Никто о них не вспоминает. Согласна, моя обязанность сделать так, чтобы убийца был наказан. Думаю, это меньшее, что мы можем сделать для Эми. Я тоже так думаю, Клео. Клео, можно задать тебе вопрос? Какое качество кажется тебе самым важным в мужчине? Давайте попробуем. Я 100% не буду переходить на Клео. Нет, я Джесси выбрал. Честность? Значит, внешность тебе не важна? Честность? Тут... Честность, в наше время честность, да, это редкость, соглашусь. Все всегда ищут корыстный мотив. Чаще всего. Честность это на вес золота. Но обидно, что, честно, те, кто владеют этим золотом и чаще честные,
Их часто просто сжирают. Жестокая правда жизни. Сложно сказать, но у меня нет конкретных предпочтений относительно внешности. В этом вопросе я предпочитаю полагаться на чувства, хотя звучит не очень разумно. Я понимаю, о чем ты. А есть... Ой, слюна. А есть что-то, что тебе решительно не нравится? Не люблю ленивых, но это не так уж и критично. Ты про работу? Она имеет в виду работу? Да. Ну и в целом тоже. А что насчет тебя? Какие женщины тебе нравятся? Мне особенно нравятся девушки с определенным цветом волос. Нет. Кажись, сюда. Шатенки. Давайте выберем, кажись, попаду. Ха-ха. Надеюсь, ты так говоришь не потому, что я брюнетка? Нет, я же честный. Я же честный. А я и понятия не имею, какой у тебя цвет волос. У меня темные волосы. Небольшой разговорчик. Сама увидишь, какие у меня волосы, когда я приеду к вам в гости. Мы же планировали приехать. Приедем. Ты собираешься приехать в Дасквуд? Правда? Как только мы найдем Ханну. Я очень жду нашей встречи, Миллер. Понятно, почему он звонил. Фила арестовали. Чего? Блин, за что? Он же ничего не делал. Да. Ой, а вот тут мы и остановимся. Очень интересное место как раз таки. Ну ладно, давайте чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Хотя тут уже время потихоньку подходит к концу. Полиция только что ворвалась в Аврору, его арестовали. На Фила надели наручники, будто он бандит какой-то. А продолжим мы уже в следующей серии. Идеально такая резкая. Резко нас взяли и Фила арестовали. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вот мне что-то подсказывает, что его подставили. Его либо полиция ищет, просто решила на него повесить. Ну, типа у него есть, конечно, некоторые свои казусы, но он точно не маньяк. Вот. Или его подставил сам маньяк. Может, он что-то там подкинул туда. Ну, может быть, он какой-то знак мог оставить, чтобы на него подумали. Это вполне вероятно. Ну, узнаем уже в следующей серии. Такое вот интересное место. Я вот что мне интересно, а вот эти вот диалоги, они на что-то влияют? Вообще? Ну, посмотрим, куда это все приведет. Интересненько очень, что это сделает. Я веду эти диалоги, я их делаю, потому что все-таки звездочка, хочется их сделать. Интересно все-таки, что будет. Ну ладно. Это уже в 10-м эпизоде будет все это, наконец, эти узелки разуют, развяжутся, но узнаем мы это уже еще не скоро. Нам еще 2 целых эпизода пиликать.
Буду надеяться, вам понравилось, товарищи. Ставьте лайки или дизлайки, пишите комментарии там с мнением о видео, с предложениями новых игр, разумеется, потому что игры потихоньку кончаются, а на телефоне все-таки интересно было, чтобы у меня были игры. А то, понимаете, проходить-то надо что-то, а я вот, возможно, скоро могу лечь вообще, я могу лечь именно на... Я могу лечь надолго, где-то на 3 месяца в больницу, а видео делать все-таки хочется, я не хочу прекращать выпускать видео. Канал должен жить, я хочу этого. Из-за этого, если не трудно, предлагайте, все они будут записаны у меня именно, и я буду потихоньку их выпускать. И канал продолжит свою жизнь. Вот. Не забывайте, разумеется, заглядывать в описание. Там ссылочка на мой Discord сервер и на Discord сервер по Доки-Доки. Буду рад вас там видеть. И не забывайте, разумеется, жать на кнопочку подписаться на колокольчик. Вы так о новых видео узнаете и пополните нашу маленькую, но крепкую семью. И с вами я, конечно же, не прощаюсь. Скоро увидимся.